Давайте сделаем стучит, гремит. Стучит, гремит. Дверь откроет. Сердце успокоит. И карту совет для нас. Ничего не загадывайте, просто наслаждаемся приятным вечером. Стучит. Принцесса кубков. Все принцессы это либо что-то начинается, начало, да, это вот как вальты в колоде. Могут быть, конечно, может быть, у вас ребенок скажет: мама, я влюбился, да, и помоги мне. А может быть, сами начало новой любви, новых романтических отношений каких-то. То есть у вас на пороге начало легких чувственных отношений. Стучит, гремит, шестерочка мечей. Это может быть поездка. Вы куда-то поедете, где вам будет спокойно, где вы сможете хорошенечко подумать о ситуации, может быть, пообщаться с близкими. Здесь, видите, семья нарисована. Но вам однозначно в этой поездке будет тепло, и это спокойные берега. Вы поедете туда, где вам будет хорошо. Дверь откроет. Пятерка мечей. Что-то такое очень режущее. Мечи это всегда мысли. По пятерке эти мысли, они режут, они доставляют боль. Может быть, озлобленность какая-то. Но нужно всегда понимать, что здесь, видите, тайно люди нарисованы, да, вот там где-то в стороночке. Просто так эти мысли сами не приходят. Они приходят, их привносит кто-то. Этот страх, этот упадок в ваших мыслях, их кто-то вам привнесет. Вам нужно просто разобраться, откуда эти мысли, которые вам делают больно, и просто, возможно, прекратить общение с людьми, которые эти мысли приносят. Хотя бывают ситуации, от которых не уйдешь. Бывает, что такие ситуации, которые нужно пережить просто. Ну вот они будут у вас. Сердце успокоит. Ну вот сердце успокоит десятка мечей. Не легче. Да? Десяточка мечей это карта опустошения. Карта разорения, слезы, может быть, одиночество. Возможно, вы найдете утешение в одиночестве. Да, вот куда-то уедете, где подумать над этими мыслями и утешитесь одиночеством. Да, и здесь вот карта ведлюдника, отшельника, это когда вы действительно найдете мудрость внутри собственных мыслей, внутри своего баланса внутреннего. Вот так.